Чертог сиял. Гремели хором певцы при звуке флейт и лир. Царица голосом и взором свой пышный оживляла пир. Сердца неслись к ее престолу, но вдруг над чашей золотой она задумалась, и долу поникла дивной главой. И пышный пир как будто дремлет, безмолвный гость и хор молчит, но вновь чело она подъемлет и с видом ясным говорит: «В моей любви для вас блаженство, блаженство можно вам купить. Внемлите ж мне, могу равенство между нами я восстановить. Кто к торгу страстному приступит? Свою любовь я продаю. Скажите, кто между вами купит ценою жизни ночь мою? Клянусь, о, матерь наслаждений, тебе неслыханно служу. На ложе страстных искушений простой наемницей схожу. Внемли же, мощная Киприда, и вы, подземные цари, о, боги грозного Аида, клянусь. До утренней зари моих властителей желания я сладострастно утомлю и всеми тайнами лобзанья и дивной негой утолю. Но только утренней порфирой аврора вечная блеснет. Клянусь, под смертную секирой глава счастливцев отпадет. Рекла, и ужас всех объемлет. И страстью дрогнули сердца, она смущенный ропот внемлет с холодной дерзостью лица. И взор презрительно обводит кругом поклонника своих. Вдруг из толпы один выходит, вослед за ним и два других. Смела их поступь ясны очи, навстречу им она встает. Свершилось, куплены три ночи, и ложе смерти их зовет. Благословенные жрецами, теперь из урны роковой, пред неподвижными гостями выходят жребия чередой. И первый Флавий, воин смелый, в дружинах римских посиделый. Снести не мог он от жены высокомерного презрения. Он принял вызов наслаждения, как принимал во дни войны он вызов ярого сражения. За ним Критон, молодой мудрец, рожденный в рощах Эпикура. Критон — поклонник и певец Харит, Киприды и Амура. Любезный сердцу и очам, как вешний цвет едва развитый, последний имени векам не передал. Его ланиты пух первый нежно оттенял, огонь в очах его сиял. Страстей неопытная сила кипела в сердце молодом, и с умилением на нем царица взор остановила.